Что ты там? Да. Руки моешь? Да, руки мою. А что за лысый за... у тебя за спиной сидит? Брюс Виллис. Стэнхэм. Да? Джейсон Стэнхэм. Да не, вот его. Хотя может и он, черт не знает. кого да, он, он. Он, он, да. А он приехал. Перевозчик, это он тебе плазму привез, да? Да, да, я да. да. Мойву, мойву мой мой наминаешь, да? Угу. Охуенно. Угу. Прямо с, кос, под... с косточками, да. Под, под, под пиво, под пиво идет только так, да? Конечно, конечно. Сам откуда? С Украины. Да ладно. Написано Беларусь. Ну, написано Беларусь, да. Я сейчас нахожусь в Беларуси просто. Что? сбежал? От мобилизации, что ли? Нет, не сбежал. С Польши приехал сюда. Что, в Беларуси лучше, чем в Польше? Ну, как сказать? В плане жизни нет, но по делам сюда приехал. Mm. Дела, дела. Скажи, зубы сделать того, Зубы сделать. Зубы. Тут Польше, дешевле. Польше дорого. А качество. Да, очень. А качество приемлемо? В Польше? Ну, в Беларуси. Ну, конечно, ну, а такое же, как и в Беларуси. А нужно ж на одних и тех же ну, материалах делается? Не, просто не, что... Ну, надо, чтобы там маст... работ... мастера, соответственно, были, чтобы не молотком работали. В Беларуси просто работа дешевле. Ну, как таково. Ну, и все. Понятно. Нет. А лишь, больше дорого. Лишь бы специалисты были. Ты знаешь, вот историю помню еще из древних <свят> времен, 50 и больше лет назад, э, значит, был в одной деревне зубной техник, в дальней деревне, значит, э, где-то обучился, но ну, талант, видимо, имел, потому что пломбы, ты, видимо, не знаешь, ты же молодой, ставили еще и э, цемент. Цемент размешивали и знаю, знаю. пломбу ставили, Мне ставили такие. Да, так э, у всех, значит, там в рай-центре, где в этой самой в, в стоматологии ставили, эти пломбы выпадали. А вот у него стояли. Потом он пере, э, переехал, значит, из того далекого села через Десну, через реку, переехал в большее село, так к нему начали приезжать целыми повозками из райцентра. Даже, понимаешь, от своих специалистов к нему приезжали. И как базар там был. Он, значит, эти пломбы ставил. Ну, зубами занимался. И еще же техника, может, помнишь, бормашины такие, которые гурчали. И вот такой у них был этот самый э, бур. Э, мне тоже свое... Тем не менее к нему вот так обращались. И ты знаешь, как плохо парень закончил? Значит, какая там у него зарплата была? Сначала он, значит, проезжал на этом самом, на как там? Мотоцикл. Не, перед мотоциклом еще такая штука. Мопед. Мопедик, да. На мопедике. Потом, значит, мотоциклы через полгода буквально, а в то время, уявляешь, в Советском Союзе, это же уже, как говорится, показатель. Я думал, что пойдет в рост, купит там машину и все. Оказывается, бедолага, значит, этот, ну как, мужики, значит, кому зубы поставил, знакомому, он же денег не брал, пошли выпьем. Выпьем с одним, с другим, с третьим. И так потом продал мотоцикл, Мопедик, а потом спился так, что ушел или выгнали из лечебницы, и потом чем закончил, шел через реку зимой и под лед ушел. Так что так, к сожалению, специалисты вот такие бывают, понимаешь? Ну вот водка оказывается сильнее. Ну вывод какой, не надо пить водку. Это точно. Пиво тоже. С пива же все начинается. Да, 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 я знаю. Но я очень редко его пью. Поэтому... Ну, разве что так. Ну, хорошо. Я сам я с хочу. Киева. Я сам с Киева поставил VPN и зашел в Беларусь. О. Запитати. Тут э, цей, ты не, не бачив, Боброедка Симонян предложила взорвать ядерную бомбу над Сибирью. Чтобы выжгло все эти гаджеты, чтобы электроника не работала. Вернуться в 90-е годы. Не, не видел. Не видел? Я не смотрел. Ну, сейчас я о политике точно говорить не буду. Mm -hmm. mm -hmm. Понимаете почему? Mm -hmm. Вот пишут. Объединенный уран добавляется в стоматологических э, фарфор, который используется для зубных протезов, чтобы имитировать блеск настоящих зубов. Слушай, ночью чтобы сияли, уявляешь? идешь, раскрыл рот, и все гопники разбежались. Потому что пасть сияющая, сам понимаешь. Ну, тоже неплохо. Да. Может, слушай, может, мне дожаренную пищу можно кушать тоже. Подержал во рту, она и поджарилась. Ну, с обедненным ураном, если зубы. Нет, то есть, если был бы обогащенный туда. А, обогащенный. нет. Специалист, да. Надо обогащенный ставить туда. Эти не понимают, эти специалисты, Но... что они понимают. Ну хорошо, побегу дальше, счастливо. Yes.